Это актуальное интервью в студии Сергей Михедов. Здравствуйте. 4 ноября Россия отмечает День народного единства. Государственный праздник, установленный в память об освобождении Москвы народным ополчением от польских интервентов в 1612 году. О значимости этого дня для многонационального народа нашей страны, о важности сплочения и сотрудничества регионов поговорим с гостем студии. У нас в гостях Игорь Халилов, член Совета Всемирного конгресса татар, член Совета Ассамблеи народов Якутии, председатель татарского культурного центра Туган-Як или родной край. Игорь Накипович, здравствуйте. Здравствуйте. Исям Месис Кадр Дуслар. Вы возглавляете одну из самых многочисленных в Якутии национальных объединений, татарскую. Сколько татар проживает в республике и кого объединяет ваша община? По переписи населения 2010 года татар проживает на территории Республики Саха-Якутия 8200 человек. Данные последней переписи населения еще не обнародованы, и как они появятся, мы будем знать точное число татар, проживающих у нас здесь, в Республике Саха-Якутия. То есть, получается, вы возглавляете какое-то объединение, где вы можете общаться, встречаться, проводить мероприятия, какие-то, может быть, общественные? Да. Наш татарский культурный центр организован в 2019 году, но он правопреемник татаро-башкирского культурного центра «Икташ», который был зарегистрирован в 1991 году. И на тот момент, в 1991 году, татар, проживающих на территории Республики Саха-Якутия, насчитывалось больше 17 тысяч человек. И в связи с теми событиями, которые прошли после 1991 года, вот осталось такое количество. Остальные наши земляки уехали, большинство уехали в Татарстан и в центральные регионы России. Ну, расскажите, какие мероприятия проводит ваша община, для чего встречаетесь, какие вопросы обсуждаете? В первую очередь, по уставу нашей общины мы изучаем и поддерживаем это наш татарский язык, культуру, обычаи и традиции. И здесь у нас сейчас есть свое место, офис по адресу Курашова, 24, где мы собираемся со своей общиной, пьем чай, обсуждаем насущные вопросы, оказываем помощь нашим землякам. Также у нас есть наше татарское кладбище, которому уже 300 лет, и которое содержит наша община. Там похоронены наши предки, ветераны войны и те люди, которые стояли у истоков образования нашей общины. Также мы занимаемся с нашими земляками и плотно общаемся с теми, кто уехал в Республику Татарстан. Я больше скажу, что по нашей инициативе в Республике Татарстан мы создали общественную организацию «Якутяне в Татарстане». Это те люди, которые жили, состоялись в Якутии. И сейчас, уехав на малую родину, там вспоминают, как тепло, как душевно они здесь проживали. Здесь прошли их немолодые годы, там они организовались. И дети, наши якутские ребята, которые учатся в высших учебных заведениях, в средних специальных учебных заведениях, сейчас они также принимают участие в этой общественной организации, и мы им всячески оказываем помощь. В этом году День народного единства приобрел особое значение. Для вас лично, что значит этот праздник и в чем важность единения народов? Да, этот год очень тяжелый. Как мы все знаем, 24 февраля было принято нелегкое решение нашим президентом Владимиром Владимировичем Путиным о введении специальной военной операции на Донбассе. И сейчас наши земляки, наши военнослужащие, мобилизованные, наши добровольцы принимают активное участие в этих боевых действиях. Это наши близкие, которыми мы лично знакомы. И вот сейчас наступил
момент истины, где мы как раз могут проявиться человеческие качества. И поэтому здесь, находясь мы в тылу, так сказать, мы должны объединиться и показать свою сплоченность для наших ребят, которые принимают участие там, чтобы они чувствовали нашу поддержку и ни в коем случае не пали духом, скажем так. И поэтому 4 ноября – это же еще и, как нам показывали наши предки, которые в свое время отстояли Москву в 1612 году от польских интервентов. Да, и история показывает, и как Великая Отечественная война, когда мы были все вместе и были сплочены. В прошлом году Татарстан, а в этом году Якутия отметили важные даты для обоих регионов. Это столетие со дня образования автономии. В чем отличие и в чем схожесть двух регионов и их жителей? Да, в 2020 году Республика Татарстан праздновала столетнее образование Татарской автономной Советской Социалистической Республики. И наша общественная организация приняла активное участие в праздновании этого мероприятия. Все вы знаете, что пандемия коронавируса не дала нам в режиме онлайн это сделать, и мы смогли отпраздновать это мероприятие только в 2021 году. Наш Илдархан Арсений Сергеевич Николаев поддержал, и когда мы вышли с предложением как-то отметить это значимое мероприятие, мы даже не подозревали, что это выразится в такое массовое, в такое серьезное мероприятие. Были проведены Дни Якутии в Татарстане. И там был показан, так сказать, во все услышания для всего народа Татарстана наша культура Республики Саха-Якутия. И мы, как могли, наша общественная организация, приняли в этом активное участие и показали. И вот пример такой, когда, это рассказали мне мои родственники, живущие в Казани, когда шло в театре представление, и они говорят, нам не нужно было перевода, потому что якутский язык и татарский язык схожи, у нас тюркское наречие. Они говорят, мы даже не подозревали, насколько мы близки. А в этом году, с 22 по 25 июня, были Дни Татарстана в Якутии. И здесь наша общественная организация тоже приняла активное участие. И мы в день празднования Исааха провели, как раз приурочили эти дни, и там показали наш национальный татарский праздник Сабантуй. И вот что я хотел сказать. Исаах и Сабантуй. Два народа. Но насколько мы близки, потому что один посыл в этих. У нас один язык. У нас одно отношение к старшему поколению. И еще невооруженным взглядом видно, что какое отношение у народа Саха, у народа Татарстана к лошади. Это вот прям в глаза бросается, это показывает о том, что мы близкие, мы братские народы. Ну, насколько нам известно, руководитель Республики Татарстан даже на Эсэхе заметил какие-то некоторые детали, особенности, которые можно даже перенести, так сказать, на празднование Сабантуя. Абсолютно верно, да. После окончания официальной части мы лично переговорили с президентом Татарстана Миннихановым Рустамом Нургалиевичем. Видно было, что он был, мягко говоря, ошарашен. И он по приезду на ВКС было сказано, что вы обратите внимание, сколько духовности у народа Саха в этом празднике. Мы отходим вот от этого. У нас этот праздник превратился
в праздник, спортивный какой-то праздник, в праздник культурно-массового гуляния. И поэтому, ну, скажем так, взяли на заметку, и нынче, следующий год, и уже и нам было сказано, что нужно сделать упор именно на духовность. Ну а как далее планируете сотрудничать между Татарстаном и Якутией, имею в виду сотрудничество? Вы понимаете, какая ситуация, да? Вот экономическая составляющая. В дни Татарстана, которые прошли здесь, в Якутии, были форумы, круглые столы, и сейчас было принято решение, и в связи с тем, что экономические санкции не отменили, и, скажем, наша республика Саха-Якутия больше обращала внимание на Юго-Восточную Азию, на Китай, то сейчас, так как Татарстан очень промышленно развитая республика, экономически развитая, там есть технологии, и поэтому у нас точек соприкосновения в любой отрасли просто клондайк. И этим нужно сейчас наше руководство наших республик, я понимаю, что этим занимаются, и это нужно использовать момент, чтобы произвести импортозамещение. У нас есть такие возможности. Ну, вернемся ко Дню народного единства. В завершении нашего разговора хочется услышать ваши пожелания к празднику нашим телезрителям. Уважаемые телезрители, я хочу пожелать всем нам мирного неба над головой, а также, чтобы мы гордились нашей Родиной, гордились нашей Россией, чтобы мы понимали, что мы живем в великой стране, и чтобы эту страну мы смогли передать нашим потомкам, как нам передали наши предки. Всем добра и здоровья. С праздником вас! Игорь Накипович, спасибо вам. Тоже поздравляем вас с праздником, желаем роста и процветания вашей татарской общины. Спасибо. Ну а я напомню, вы смотрели актуальное интервью. Оставайтесь на нашем канале.